Всем привет, дорогие друзья, мальчики и девочки. Сегодня я и Матвей, мы будем играть в Майнкрафт. Ну, не по сети, жалко, но Майнкрафт. Да, в прошлой серии мы поставили стекла здесь, доделали этот второй этаж и поставили тут кровать. Торговец, го у него ломать жмем. Также мы... Также мы... Сейчас плеваться будут. Короче, также мы поставили второй дом. Лама плевалась на другую. Так, привязать. И за мной. Все, быстро за мной. Все, ко мне. Пошли. Заборчик тебе нужен. Так, а второй ламу я кекну, наверное. Так, забор крафчу. Хотя нет, не кекну. Так, ты ко мне. Вот. Здесь привязываешься. Так, ты вторая. Сюда иди. Привязать. Сюда иди, я сказал. Ах ты ж, нифига себе. Ну что, взбесилась, что ли? Бешеная лама, что с тобой? Эй, бешеная лама, что с тобой? Так, стоям. Так, ой, нет, ты хороший. Ай, ты что по мне плюешься, гадина? Привязать, сюда иди. Не, она офигеть. Да, коровку тогда будем привязывать. Так, корова, сюда иди. Ты хотя бы спокойная. На, все. Ты привязан. Так, сейчас... Ой, там уже кто-то ходит. Все, я понял. Надо спадки. Спадки на кроватке, спадки на кроватке. Не знаю. Так, короче... Посмотри. Монстров нету? Сейчас... Ой, есть. Сюда иди, это зомбарь. Он тебя жутко побил. Ой, жутко. Так, что у нас? Так, у нас довольно мало досок осталось. Давайте доломаем, наверное, топор. У нас так дерева хватило. Почти половину топора. Так, стоп. Ну ладно. Главное не бегать. Там еще дерево. Так, насколько надо? Надо вообще. Кстати, у нас скоро будут гости, наверное. Какие гости? Да, кстати, может быть, с Андреем поиграем. Ну, не поиграем, но в смысле Андрей будет у нас. И так что ролик, может быть, выйдет. Вместе, в смысле, я и Андрей будем снимать. Курочка, с днем рождения тебя. Ну ты что ты несешь? Ням-ням-ням-ням-ням. Я такой обжора. Так, а ты, лама, ну-ка отсюда давай. Наглая. Не хочешь же привязываться? Так умри. А у тебя есть броня? Нету. Кстати. Ставим ясно. Ты знаешь, что в одном выживании, знаешь, какая там броня? Какая? Железная. Офигеть. В одном выжимании у меня пояс это монстр. Пойдем переделать все.
Давай здесь верстак поставим в этом доме. Ого, согласен. Стоп. Было бы прикольно, когда ты бы ломал, типа там все вещи выпадали. Спускаемся. Правда, было бы прикольно. Делаем верстачок. Да, было бы прикольно. Так, что? Палки? Зачем-то? А зачем нам палки? За киркой. Да сейчас мне не нужна кирка. Чего? Сейчас мне не нужна кирка. Так, стоп, а где мое дерево? Да блин! Вот мои 26 березы. 26 березы и 27 занозы. О, нормально, нормально. Почти 2 стака 33. 2 стака 33. Ладно, все, давайте тогда продолжаем. Хватит уже фигней страдать. А это что будет? А, на этот домик? Да, Дромик. Чего я несу? вот именно. Чего ты несешь? Что это вообще дромик? Это что-то под названием Матвей. Наверное. Ну, это не точно. Может быть, это Демьончик под названием. Демчик, передомчик. Ой, Матвей. Но может быть, это Матюнчик, пердунчик. А, господи, что я творю? Так. Так, теперь здесь что делаем? Лесеночек. А, кстати, в этом доме пузырек. Миска. Ебой. О, Варечка. К нам Варюшек пришел. То есть мы уже втроем сейчас будем снимать. Так, что я хотел? Так, калитку. Лесенку. Какую? Зачем? А, лестницу, блин. Варюша, привет. Давай к нам снимать будем вместе. Да. Да. Это она А кто сказала снимет? привет. Привет всем. Наверное. Ну да, наверное. Блок. Вот. Денса пара, денса, ла кока, Так, стоял. Где лестница? А, вот она. Так, 3 лестницы вместо 6. Так, ладно, уйди с моего дома. Чтоб она отвязалась. Нет. Ты несешь. Так, Денса пара. уже 8 минут идет ролик. Но в этом доме не будет много стекол. Так, уйди отсюда. Почему мне все мешают строить? Господи, почему это так Ты можешь несправедливо? убить. Не нужна мне ваша шкура. Мне надо дом достроить. Ты можешь сделать броню. Да блин, такую отстойную, да не нужна мне такая отстойная броня. Потому что это броня, это... С ней очень геморно возиться. Вот проще, блин, железную сделать. Хотя толку очень мало. От слова, ну прям совсем мало. Это Варя сумела. Да. Варюшка у нас Удали мужик. эти карточки с туалета, Матвей. Эх, не брал. А кто брал? А, ты идем, вчера там что-то колдовал. Ну, они просто лежали на полочке, а потом. И потом, Ну и все, я их положил на полочку. Ну все, у нас с испанским. мне кажется, ты не договариваешь. Что? Что? Я положил на полочку. Люлька. Шама, люлька. Люлька? Матвей, ты что, в люльках сидишь еще? Так, Да. блин. Спускаемся. Или просто перестал? Ай, Я смотрел их просто. Ну, надо хотя бы учиться, ребят. Да Ай, больно. Воздух, рыба, покажите, скажу.
Ну вот видите, ребят. Тут такое дело, так что снимать тяжело. Да, согласен. Денцуфуру, денца. Давайте. Так, так, что я хотела сейчас сделать? Так, Забор там. так, забор. Да, забор. Забор. Дима, что ты сюда идешь? У тебя же в том домике есть еще. Что в том доме? Верстак. Я все. Так, еще мне надо было скрафтить дверь. Одну. Да, Варюша. Деме надо дверь скрафтить. Ай, Варюши. Это видите, что происходит у нас? И это каждый день. По 100 тысяч миллионов раз. Так что, реально, ребят. Демьян, ты реально бешеный. Эх, Матвей. Ребят, не обижайте. Нет, ничего не происходит. Это Матвей что-то взбесился. В общем, ребят, не обижайтесь. У нас такой дурдом. Если не будут выходить вовремя ролики. Я и так за сегодня 2 выложу. Так что... Стоп. Ты зачем ломаешь? Я его не ломаю. Я его делаю лучше. А вот факела в домах поставить я забыл. Вот. До патет тот. Вот так. Петли так. Дем. Параденца. Так, быстро, еще забор. Срочно еще забор. Так, Быстро. чтобы тут еще не заспавнились. Давай быстрее. Так, тут, чтобы не заспавнились. Факелов. Не, вот так вот. Факела. Верстак. Скорее. Забор. Быстро забор. Поднимаемся. Кстати, зомби-то они тупенькие, они сюда не заберутся. Ну да. Ну, хотя некоторые могут. Почему? Не знаю, как-нибудь заберутся, наверное. Наверное, но не точно. Давайте идем сюда. Спать. Спадки на кроватке. Вот, давайте вот так вот сделаем. И вот здесь вот. Все, идеально. Так, еще флажок. Да, как-нибудь сделаем еще флаг. У нас же такая крепость. Это я придумал. Да. Так, что мне надо было? Так, мне надо костер. Что для костра? Что? Как? Что за... Ребят, вы это видели? Что? Я же, дверь не закрыл. Вот я. Так, что мне надо было? Так, костер. Уголь сейчас будет. Где уголь? Сейчас будет, не боюсь. Как ты его сделаешь? Вот так вот. Уголь сейчас будет. Палки есть. Там это... не зараза. Там надо еще такие штуки. Поэтому надо сейчас добыть, получается, 12 дерева. 12 горющий. Кстати, ребята, если вы хотите Поставьте лайк. да, и подпишитесь на канал. И пишите, давай Варю. Это Демьян придумал, а не я. Да, в общем,
я запишу ролик, как мы с ним будем говорить, что-нибудь делать. И с Андрюшкой, да, Варюшка? Да, и когда вам очень захочется ролик с Андреем, тоже пишите в комментах. Я попробую почитать, правда, я не знаю, как это делать. Дэнса, пара, дэнса. Ой, хватит это. Надоедает. Что, у меня лама, что ли, сорвалась? А это ты сорвалась? Ах ты, не в доме сорвалась. Так. Так, сюда иди. Привязать. Вот Всё. сюда. Все, есть. Так. С нашего дома. Вот это. Вот это вот. Ой, зачем так много? Костер. Так, это у меня есть, палки есть. А, уголь забыл забрать. Все, да, у нас будет костер. Так, 3 угля. Мы можем даже несколько костров потом сделать. Есть. А, только палок не хватает. Ну, я думаю, не надо нам 2 костра. Поставим его где-нибудь по центру. И на этом будем заканчивать наш ролик. А, так, все, валите, ладно, все, уходите. Уходи. Ну ладно. И тебя, корова, я сейчас отпущу. Все, вали. А это я переставлю. А, прикольно. Он мне не выпал. Что? Как? Он мне не выпал? Да ладно. Но зато больше угля. Так, кстати, можно уголь фармить. Все, в принципе. А давай пожаримся. На этом я заканчиваю эту серию. И, может быть, сегодня еще одна с Андреем будет. Нет. В общем, ребята, желаю вам не болеть, хорошего настроения и, в общем, всем пока!